Момент истины. Ну, шума у нас нет, стукота у нас нет. Вот. Ну и масло, конечно, я гайнул очень сильно, много. Ну, тут просто дымовая завеса. Конечно, такое полить тяжелее. Вот. Давайте подтяну винтик. Тут, в принципе, особого умения не надо. Особого умения не надо. Вот. Так. Тут совсем легко. Сейчас. Вот. Ну, у нас тоже получается двигатель после сборки проехал 2500 километров, а поршень, кольца, втулка в шатуне прошли только с 2000 тут. 678 километров. Но это считается, еще обкатку не прошел. То есть говорят, что кольца протираются за 300 километров, но я этого не верю. Я этому не верю.
двигатель прогрелся не чрезмерно, просто прогрелся. Ну, как бы запуск у него абсолютно несложный. И еще раз напоминаю, тут на полумесяце кикстартера на 2 зуба больше, чем ГОСТ, чем это положено. Туман. Двигатель прогрелся не чрезмерно, просто прогрелся. Ну, как бы запуск у него абсолютно несложный. И еще раз напоминаю, тут на полумесяце кикстартера на 2 зуба больше, чем ГОСТ, чем это положено. На этом можно считать, что работа проделана успешно и не зря. Вот, я рад, что это удалось решить такими усилиями, что не пришлось двигатель разбирать, снимать с рамы. Вот. А есть люди, которые смирились с шумом, ну тут просто ничего не видно, смирились с шумом и с этим ездят. А проблема может быть в таком элементарном месте. Ну вот так вот. Так что сегодня на такой хорошей ноте надеемся, чтобы никто из вас в пути или в любом другом месте не ломался, и чтобы все у вас было нормально, чтобы вас техника никогда не подводила. И уделяйте время, не жалейте его. И я вас отблагодарит положительными эмоциями и хорошими ощущениями в использовании. На этом всем пока.